ко мне посел парень. Приехали на конечную, все люди вышли, он остался в салоне. И, э, я, я, ему сказал, приехали, что мы приехали на конечную, буду уезжать минут через 10. Ну, он сказал, э, я останусь, подожду, лучше на улицу курить. Стали курить, он э, вытянул сказал, с, кармана пистолет, стал мне тыкать в живот, потом в голову стал урожать. Сели в салон, стали ехать, пока сам сидел в салоне, пока людей не было. Тоже угрожал пистолетом, говорил, я буду в салоне курить, пиво пил. Когда люди стали подсаживаться, он успокоился. Когда уже людей стало в салоне меньше, тогда он опять пришел, стал угрожать пистолетом стали ехать, и, и, пока доехали, стоял, стоял возле меня, опять угрожал это самое, пистолетом. Потом приехали э, ребята, ППСники, АИшники, его э, взяли, забрали пистолет, одели, одели наручники. Під час службы. служби нам було отримано повідомлення від чергового УДАІ, що в маршрутному таксі водію погрожує громадянин Предметом служений пістолет. Після отримання повідомлення даний автомобіль було виявлено та прийняті міри для його затримання. При поверх огляду було виявлено у громадянин пістолет, служено пістолет Макарова.